А теперь все улыбнулись и крикнули «Ура!» а -а -а! Вот так по-боевому настроен идти в 22-ю школу первый Б-класс. С этим учебным заведением 30 мальчиков и девочек уже знакомы. Они целый год занимались на подготовительных курсах школа развития. Вот. Ну и потом мы все лето вместе работали, вот. обустраивали класс. Они приходили вместе с родителями. И у нас на наладился тесный контакт, чувствует себя замечательно и ничего не бояться. Ты чему хочешь научиться в школе? Читать. А еще? Писать. 22-я школа самая большая в Крыму. Сегодня она насчитывает 48 классов, в них 1400 учащихся. В этом году здесь впервые за парты сели почти 150 ребят из пяти параллелей. Директор Светлана Мельник говорит, для самых маленьких товарищей сделали все, чтобы училась комфортно и с удовольствием. Мы их очень ждали, мы хотим, чтобы им было тепло, уютно в нашей школе. И здесь, конечно, еще очень много сделали родители. Прекрасные кабинеты. Обязательно есть зоны отдыха для этих детей. Во-первых, у меня дочка тут старшая учится, в шестой класс перешла. И вообще школа очень хорошая, нам это нравится. Чтобы приобретала хороших знаний, отличных, как говорится. И самое главное, чтобы здоровье, чтобы здоровенькие были. Будет здоровье, будет все. Как не волноваться-то? Начинаем начальную школу. Добиться хороших знаний, наверное. Быть внимательным ну, и успехов. Директор школы подчеркивает, учебное заведение было готово принимать воспитанников уже 20 августа. Классы, коридоры, лестничные площадки ремонтировали всем миром. Помогали как родители, так и городские власти. На торжественной линейке гостям из госадминистрации первое поздравительное слово. Хочется пожелать... Ученикам получить те знания, учителям передать те знания, а родителям проявить терпение в учебном процессе. Мы надеемся, что те знания, которые вы получите, они вам пригодятся по жизни. Вы сможете определить свой профессиональный уровень. В этой школе праздник 1 сентября традиционно проводится в три этапа. Дворов всех не вмещает. На самую раннюю линейку собрались первые, вторые, пятые, девятые, десятые и одиннадцатые классы. От всех учащихся концертные номера. Завершающая она же самая трогательная часть торжества. За словами «В добрый путь» в небо летят воздушные шары. Далее звенит тот самый первый звонок. Стены 22-й школы слышат его уже в 43-й раз. После линейки учеников ждали их классные комнаты, а также знакомство с новым государственным стандартом. Согласно ему, вторые классы начнут изучать информатику, а пятым в нагрузку второй иностранный язык немецкий. Ольга Демичук, Виктор Кислицин, программа «Наше время».